Сегодня Хэллоуин. Я актер из Горящего театра. Это Рэдбулл Антониса Райша. Никто из вас отсюда не выйдет, потому что тогда, когда горел театр, все вместе сгорели все мои друзья. И я не хочу, чтобы кто-то еще на этом месте оставался жив. Но так как я актер, я расскажу вам напоследок пару историй, которые доиграли в нашем театре раньше, если кого-то это интересно. Ты лежишь в тишине на поле, и в руке сжимаешь бутылку вина. Вчера вся судьба на кону. Ты сегодня разбита, одна и пьяна. Ты играть пыталась с судьбой. Ты сорвать пыталась везде, жилка плотно в миг потеряла все. Искривленный, разорван твой маленький рот. Твои плечи из белых и гордых стали синими, тонкими, жалкими. Ты хуже псов беспородных. Никто не пойдет под твоими жалами. Сегодня все проиграла. Предала ты свою святую надежду. Плачь, бабочка, ты чего? Опоздала. Теперь не смеешься, как прежде. Ты была тогда кинута, брошена. Нужно было как-то учиться жить. И ты выбрала деньги больше. Начала ты играть и с бандитами пить. Да как-то больше, чем неразумная. Платье красное, не верить до края чего. Ты тебя равнодушие безумно. Но сейчас так мир только у твоих ног. Вроде все хорошо, вроде жизнь удалась. Ты красива, усыпана гроздьями раз. Но согласно большому ты зря поддалась. Только бабочка зря заигралась всерьез. Он позвал. Сначала согласие домой. Обещала, нуждаться не будешь ни в чем. Только ты от игры не смогла. Твоя дочь до сих пор же была ни при чем. Ты бежала в свой дом, все сама не своя. Побежала в далекую детскую комнату. И картина тотчас изменила тебя. Тело девочки все резаками и сколото. Ты играла, проколешь себя так ловно. Но забыв, предала твою родную надежду. Ты играла свой дом, сохранить не смогла. А теперь, когда все не будет, как прежде, ты лежишь в тишине на полу. В руках сжимаешь холодную бритву. Тебя становится жалко мне. Ты можешь себе запоздала улыбку. Свобода, высь, красота и немое, больное зрение, которое будет искать произведение минут, года, года и мгновения. Этого научила меня ты. А я вылечу на простор, там, где уже не видно и не важно, кем я была. Где не спросят, зачем, почему, для чего. Просто смогла, и ни слова больше в укор. Жизнь ломает людей, меняет все, ставит с ног на голову или просто стирает. Мне вчера сказали, что вся красота этого мира и безразличие умирает. Значит, пора становиться сильнее. Ну, напоследок промо что-нибудь более позитивное. Я не хочу взрослеть. В этот новый изменчивый сентябрь я хочу оставаться ребенком, чтобы не было стыдно смеяться над взрослыми, искренне, звонко, чтобы снова взлететь. Ты знаешь, я всех обманула. Все думают, что я выросла и стала большой, широкой, чистой, но сильной душой. А я все читаю стихи со стула, как в детстве, на елке у Деда Мороза, чтобы все видели, я хорошая, чтобы мне подарили большую лошадь, чтобы ехать туда, где правят грезы. Ты знаешь, я боюсь темноты. Я боюсь того, кто живет в коридоре, кто ночью прячется в спальне за шторой. Много подобной ерунды. А еще я боюсь оставаться одна. Нельзя оставлять одних маленьких дома. Обязательно должен быть кто-то знакомый, иначе зло проникнет сюда. А я смотрю, и ты поверил. Да, я хожу на большую работу, платят взрослые деньги за что-то. У меня взрослый мальчик полюбил. И я могу водить машину.
большую, какая была у деда. И можно есть без счета конфет. Мне кажется, они такие кретины. Да, у меня есть взрослый паспорт, и мне продают алкоголь в магазине. И сигареты мне можно. Большие уже не напишут об этом рапорт. А я до сих пор играю в лего. Люблю на компьютере в летние гонки. Себя узнаю лишь на стареньких фотках. С надеждой смотрю на пыльную сегу. Вокруг меня взрослеют ребята. И им уже давно не 12. А я по паспорту разменяла 20. Но это ты знаешь. Нужная дата. А теперь, пожалуйста.